Всем привет! С вами с вами Лунакс. И это сегодня у нас очередная демочка в напарнике. Такая вот. И это канал про демочки. Ну, про стендов, в общем. То есть я что другое не снимаю, ничего. Оп, челик, 2. Оп, второй закончил. Нормально. Опа, крысик. Хорош. Очень хорош. Хорош. Ну, первый раунд мы забираем. Ну, мой тим забирает. Только недавно себе новые скины прикупил. Так что на них мало киллов. Так. Возьмем М4А1. Обычно, ну, это демочка с звуком. Я видео записывал без звука. Ну, неудобно было. Сейчас решил что-то новое сделать. Так, день. Шел день. Было там. Блин, дай тим килл. Килл тим не дает. О, отлично, еще есть пачка. Вот. Сюда. Так, берем флешку. Ну, фулл раскид. И дофулью. Так. Вот такой вот молик. И вот такая вот гранатка. И он там красит, да? Тут тоже нет. Конечно, опа. Кто это выстрелил? Здоровчик. Опа. Так, возможно, будет следующая демочка, получается, с моим другом. У меня, скорее всего, больше демочек с друзьями. Ну, несколько я, конечно, с рандомами снимаю. Вот это с рандомом я снимаю. Сейчас ни с каким, ни с другом. Ой, флешечка хорошая. Успел. Ну, не успел вернуться, блин. Опа. О, тим хорош. Что, вылетел? У меня вообще, блин, тим киллов не дает. Дамочка, блин, странная какая-то, потому что вообще киллов не дает. Ну, тем просто сол идет. Кто он сол идет? Бабусин лимона. Так вот. Нет, у него один в 2 с авиаком. Прекрасно. Опа, один. Опа, первая. Ой, ну ладно, меня со спаса здесь поймали. Не среагировал, извините. В принципе, у меня чуть-чуть, чтобы денег, я фейсован возьму. Чтобы денег подкопить, в принципе. Все, эту катку должны выиграть. Это меня что-то поймали на жестком тайминге. Не успел на него навестись. И вот такой вот. Ой, что мы тут делаем? Опа.
Ой, хороший. Мой авик под... собакой. Так, и ну броню куплю. В принципе, вот так, такую флешечку даем. Ну ладно. Вот так вот. Чел. Может показать? Нет. Ну ладно. Я понял. С Фейсалом играем. Я плащ не затащу за Фейсаликом. Чем-то попробуем сделать. Так. Что там? Ух, ты куда вышел-то, родной? Пугаешь, вот дико. Не, может, идеальный смог. Куда лапа? Может, мы... Опа. Сейчас. Уф. Куда? Так, вот первую сторону затащили. Это имбовенько. Вот так. Вот. Нет. Ну вот, как-то так. Уф. Так, сейчас раз и два. Вот так вот. Склок. Ну, только сегодня купил этот клочок. Понравился. Необычно с клоком играю. Катюш. Сестра пришла. Привет! Привет, Мансу! Думала, кого-то уже придет. Это моя сестра приходит обычно. Что комнату заперла, но открыла все равно. Опа, там курить не. Все, не успел пошел. Сюда. Ой, и бомбу взорвала. Ладно, ничего. Ну ладно, калашик в студии. Смачок. Что Тим взял? Ну ладно, тоже калашик. Опа. Такой вот смачок. Там вот так вот. Так. Флешечка. Ну тут нету? Нету, вроде бы нет. У меня плант. Идеально. Вот плант поставим. Все. Нет, никакой. Опа, хорош. Первый поймал. Второй дефал. Куда ты дефаешь? Куда ты дефаешь? Я тебя услышал. Ладно, я не знаю, зачем колоду купил, но я поиграю с диглом. У меня уже есть видео, смотрите, где я играл только с диглом. Катку. По одному нету инфы, ну ладно. Так, фейк. Чтобы не услышали, как я понял. Больше калаши тут оставим на подарок кому-то. Тут нет? Двое могилы. Пушим. Первый.
И второго. Бамс, идеально. Всем пока. Вот такая карточка у нас получилась.